Приобрел пиратский кораблик «Черная жемчужина» в качестве настольного сувенира, и остался в полном восторге. Это не просто украшение, игрушка с вау-эффектом. Кораблик действительно непотопляемый, сколько бы его ни тряс или переворачивал, он всегда возвращается в исходное положение и плавно скользит в жидкости. Отличный способ расслабиться и отвлечься, особенно после напряженного дня. Сувенир смотрится очень стильно и отлично вписался в мое рабочее пространство. А самое главное, вызывает искреннюю улыбку у всех, кто его видит. Если ищете оригинальный подарок или просто хотите добавить нотку пиратских приключений в свой интерьер, однозначно рекомендую. Где покупал, в описании.